Залог будущего урожая помидор – это качественная рассада, выращенная обязательно к определенному времени. Какие выбрать семена томата для посадки в следующем году? Срок, когда посадить, как прорастить семена, при какой температуре лучше выращивать рассаду, светить или не светить рассаду, вот в чем вопрос. Как часто поливать рассаду, пикировать или не пикировать, какими лучше пользоваться удобрениями и вообще нужно ли пользоваться удобрениями во время выращивания рассады. Про вредителей, которые могут напасть на вашу рассаду, а также болезни, смотрите далее. А нужно ли маркировать сорта, которые вы сажаете? Давайте спросим у вас, у самих. Вы маркируете конкретно или нет? Один из важных факторов – это при каких условиях можно высаживать рассаду в грунт. Я нахожусь в Москве, соответственно, все поправки делайте на свой регион. Если у вас весна приходит раньше, чем у меня, однозначно делайте поправку. Основное место, которое мы используем для выращивания рассады, это, конечно же, подоконник. Мало у кого есть зимний сад, в котором есть место для этого. Но на подоконнике не самые удачные условия для выращивания рассады. Почему? Смотрите далее. Как выбрать простому труженику села или дачнику-огороднику семена, которые хочется высадить на следующий год? В интернете полно красивых картинок, много селекционеров, много коллекционеров, много агрофирм, которые наперебой предлагают одни и те же сорта под разными названиями, с одинаковой картинкой. Кто-то пишет, это гибрид, кто-то пишет, что это сорт. Как не потеряться в выборе? А все очень просто. Если вы хотите получить вкусные помидоры, соответственно, вы должны выбрать сорта. Редкий гибрид отличается вкусом. Но если у вас дача выходного дня, у вас нет возможности за ней хорошо ухаживать, то стоит обратить внимание и на гибриды, которые в свою очередь очень хорошо устойчивы к болезням и вредителям. Какой посадить сорт томата? Биф крупный, либо черики сладкие, либо черные с антоциатом. Все зависит от вашего вкуса. Дезинфекция происходит автоматически, если вы собираете семена. Вот, например, в моем видео указано, как я их собираю. Там четко прописано. И вот этот вот момент брожения, он как раз их обеззараживает. Если вы получили семена из какого-то ненадежного источника, то, может быть, стоит их, конечно же, протравить. Некоторые травят содой, некоторые протравливают их перекисью водорода. На мой взгляд, лучше всего использовать массу сортов. Не обязательно их должно быть 20, 30, хотя бы 5-10 сортов основных групп. Черики, бифы, ранние, поздние, средние. Такая посадка спасет вас от погодных катаклизмов. И вообще, почему мы выращиваем помидоры в виде рассады, рассадным способом? Да все просто. У него вегетационный период 100-120 дней в среднем. Поэтому мы в моем регионе не можем вырастить их сразу в открытом грунте, так как созревание происходить будет уже в осенний период, когда ночные температуры будут низкие. Но про температуру я вам расскажу далее. Поддержите мой канал, мне будет очень приятно, вам все равно. Поставьте лайк и подпишитесь, чтобы не пропустить следующее видео. Какой выбрать грунт? Некоторые выкапывают грунт у себя на огороде, некоторые его потом прокаливают в духовке, в микроволновке, на костре. Ну, то есть вариаций много. Я выбрал пока на данный момент самый простой способ. Я покупаю нормализованный верховой торф, делаю обязательно пробную высевку, потому что кислотность торфа очень сильно скачет. И после того, как сделал пробную высевку, посмотрел, если хорошо взошли, то ничего дальше с этим грунтом не делаю. Но если схожесть плохая, а настроение при посадке было хорошее, соответственно, я добавляю туда доломитовой муки. Из расчета, грубо говоря, на 30-литровое ведро стакан доломитовой муки. Перемешиваю и делаю вторую пробную посадку. И уже если потом опять они плохо всходят, еще добавляю доломитовую муку. Что я еще добавляю в грунт? Это, конечно же, мой любимый перлит. Вермикулитом пользоваться мне очень не понравилось. Грунт становится тяжелый, недышащий и мне не нравится. А вот перлит, с перлитом грунт очень легкий получается, дышащий. Рассада помидор, перца, баклажан, да, всего, что я сажаю, в нем очень хорошо растет. Норма внесения перлита в грунт я делаю на глаз. Соответственно, на 30-литровое ведро большое у меня пластиковое я вношу 5 литров перлита. Это максимум. Можно чуть меньше, когда как.
Главное в выращивании рассады – это не промахнуться со сроками, так как высадка рассады должна происходить до момента цветения. Это самый оптимальный момент. Цветут помидоры по-разному, в зависимости от скороспелости сорта. Вообще разделяют несколько вариантов. Кстати, в интернете пишут много всякой ерунды. Аж на упаковке пишут, что помидор у вас до плодов в 60 дней. Все это брехня, не верьте. Это иностранный стандарт, который у нас говорит о том, что с момента высадки готовой здоровой рассады плоды начнут наливаться и спеть через этот срок. Это европейский срок. Если написано 60 дней, я не верю. Может быть, конечно же, уже ученые достигли такого уровня, что у них помидоры. Но какой вкус может быть? Какие сахара он накопит за 60 дней? Честно говоря, я не верю. Мой личный опыт – это выращивание монгольского карлика. Это ультраскороспелый сорт за 100 дней. До плода 100 грамм. Какие 300 грамм? Когда он успеет налиться? Может быть, гидропоника? Давайте посмотрим. Я сейчас покажу табличку на экране. Сорта у нас бывают ультраскороспелые, раннеспелые, среднеранние, среднеспелые, позднеспелые. Как видите, дней от всходов до семени, до плодоношения, они у нас условно разбиваются 80, 85, 90, 95, 100, 110 и 120, 130 дней – это позднеспелые. Соответственно, от высадки рассады самые позднеспелые – это 70-80 дней, это 3 месяца. Если вы в конце мая высадили рассаду, то через 3 месяца только вы получите плоды. Это сентябрь. В сентябре солнышка уже мало, и вы можете столкнуться с низкими ночными температурами. Итак, как угадать с моментом высадки? Можно выращивать двумя способами. С естественным, просто на окне при естественном освещении. Это срок занимает примерно 50-55 дней, до 60 дней. И при выращивании рассады под фито или какими-то другими источниками света она растет интенсивнее и готова к высадке уже на 35-й день. Дальше она уже начинает перерастать, и у меня лично просто место кончается, как я их не могу раздвигать. Если я хочу высадить томаты в середине мая, отмечаем отсюда 35 дней, то есть это начало апреля. И ни в коем разе не начало февраля, как некоторые сажают. Освещение, конечно, подсветки, досветки рассады – это отдельный вопрос. Некоторые растят без досветки, прекрасный урожай получают. Некоторые выращивают только с досветкой, ищут какие-то, гоняют за фитолампами. Но на эту тему есть масса отдельных роликов. Будет в описании у меня ссылочка на мой ролик, будет в описании ссылочка на ролик Николая Пименова, это «Практичный огород», в котором конкретно по полочкам разложено, чем как светить. Мой ролик более такой для обывателя, которому надо просто тупо чем-то светить. На каком расстоянии, сколько по времени. Там все подробно я рассказываю. Переходим к следующему этапу. Это проращивание. Вот мы имеем семена, да, вот это мои семена личные собранные. После сбора я выборочно некоторые сорта начинаю проверять на схожесть. Схожесть у меня шикарная, поэтому я не переживаю насчет схожести. И схожесть семян, контрольную посадку я делаю только исключительно для проверки грунта. Итак, какие способы проращивания семян? Некоторые проращивают семена на ватных дисках, некоторые в улитках, некоторые выращивают сразу, как я, в рассаднике в земле. Некоторым удобнее сразу сажать в отдельные стаканчики. Вот, например, для помидора, для растения томата на весь цикл достаточно вот такого стаканчика. Но учтите, перед высадкой необходимо насыпать землю на половину емкости, чтобы потом, когда он начнет тянуться, ее подсыпать. Для меня семена томата очень мелкие, поэтому проращивание их на ватных дисках для меня не вариант. Вариант улитки я пока к нему, так как живу в частном доме, не готов, потому что у меня есть подоконники, и я могу спокойно растить ее на подоконниках. И у меня есть маленький а-ля зимний садик, на котором прекрасно под мои нужды хватает места. Но если вы получили какие-то очень дорогие семена, какой-то очень важный сорт, то, на мой взгляд, стоит его сначала замочить. Если у вас 2 семечка или одно, как мне присылали, там одно семечко, мне было очень важно его вырастить, поэтому я его замачивал в ватных дисках, дождался его проклевывания, очень пинцетиком тыкал в землю. Геморроя очень много, поэтому это не мой вариант. Сколько сажать рассады? Вот вам, допустим, нужно 60 корней томата. Сколько посадить? 120, 200, 80. Я предлагаю сажать, и сам так делаю, я сажаю просто 3 волнами.
2, 3, 4 волны. То есть сегодня есть настроение, я посадил определенные сорта, которые просто, честно говоря, вот ранние, поздние, без разницы. Сажаю просто по несколько сортов за один раз. Сажаю по 3, в основном по 3 семечка. Оставляю потом один куст. Если слабый или не взошел, допустим, по каким-либо причинам, слабый, соответственно, я удаляю. Не взошедший он не взошел. Были выпады, дети мне помогали, об этом позже, о вредителях. И, соответственно, досевал позже. Это был даже 29 апреля я досевал. Вот это уже поздно. При какой температуре следует проращивать семена? При температуре от 24 до 32 градусов. Больше 32 нельзя свариться. Меньше 24 возможно вымокание семян, и они просто не взойдут, а сгниют у вас. Схожесть семян зависит от температуры. Температура на момент проращивания семян должна составлять у нас 24-28 градусов. Это нормально. Что для перца, что для помидоров. Для перца можно ближе к 32. Выращивание рассады ночь 18, день 24. Высадка в грунт должна производиться не ранее, чем земля прогреется до 16 градусов. Причем в том месте, куда вы закопаете корневую. Раньше нет смысла. Давайте про освещение сейчас расскажу. Вот освещение. Некоторые выращивают, если южное окно, без освещения. Вот, например, перец, освещение не очень ему нужно, особенно в средней части развития рассады. А вот помидорам освещение в начальной стадии очень важно. Итак, когда семена у нас прорастают, до всех растений практически, что я выращиваю, схожесть томата 3-7 дней. Поэтому, когда они начинают сходить, я ставлю лампу и свечу их 3 суток, пока не зайдут все непрерывно. Для того, чтобы рассада не вытягивалась. В дальнейшем я свожу за неделю время досветки растений до 16 часов. Для того, чтобы не бегать каждый раз, не забывать, во сколько ты включил, во сколько выключил, я использую таймер. Но механические таймеры, они немножко шумные. Если вы спите рядом, то вы их услышите. Досвечиваем мы рассаду любой лампой с достаточной силой света. Источник света мы размещаем на расстоянии 10-15 сантиметров. Если у него низкая мощность, если высокая, можно повыше, конечно. Замерить можно простым телефоном. Есть масса программ, будет ссылочка в описании. Спектр света лучше выбирать для рассады с теплой 3200-3800 кельвинов. Это важно. Что касается плотности посадки томатов, что я могу сказать? Я их сажаю сначала в рассадничек, достаточно плотно, 2 сантиметра расстояния между растениями. И после того, как они у меня все начинают вылезать, как начинает показываться, вылезать третий лист, то настало время пикировки. Выращивал отдельно, сразу сажал в такие по несколько семян, потом удалял. Честно говоря, мне не особо понравилось, даже не знаю почему. Рассадник я делаю из 5-литровой бутылки пластиковой, срезаю пополам, есть отдельный ролик, как я это делаю. В следующем году я попробую высаживать непосредственно в теплицу сразу рассаду. Есть люди сторонники пикировки, есть люди, которые не пикируют томаты. Пикировка сама по себе от слова пика, то есть вы вырываете растения из земли, обрываете центральные корни, чтобы получились мочковатые корни, заполняющие всю емкость. Делать это или не делать, это ваш личный выбор. Но при пикировке вы теряете до 10 дней, пока будет заново укореняться растение. Вообще томат очень хорошо укореняется, но об этом попозже. По поводу пикировки, есть такой сорт атомный виноград Бреда. Вкусный сорт, болючий. Я его первый раз выкинул, а потом мне сказали, что очень нужно посадить, сажай. Я посадил и не пожалел. Он достаточно устойчивый к фитофторе, но при этом он пикировку очень плохо переносит. Что касается полива рассады помидоров, главное это не перелить. Лучше не долить, они достаточно стойкие к засухе, и поэтому это не будет критично для этих растений. А вот перелив ведет за собой массу всяких бобочек. От черной ножки, от мушек и гибели рассады. Чем вы больше ее поливаете, тем меньше корней у нее будет. Потому что зачем ей растить растению томата корни, если вода всегда есть. А вот когда ее будет не хватать, тогда она будет наращивать корневую систему. Если вы будете поливать редко, но много, то водичка, мокрый слой будет вот здесь у вас, соответственно, корневая будет развиваться здесь. Поменьше количество, но почаще, то корневая будет вот здесь вот. То есть, соответственно, надо поливать и так, и сяк, чтобы корневая система заполнила всю такую емкость. Вообще на весь жизненный цикл рассады достаточно 0,8 литра грунта. И при этом ее уже практически не нужно ничем подкармливать.
Болезни рассады, ну я не знаю, вот какие болезни рассады. На мой взгляд, болезнь у нее только бывает от того, что вы сделаете что-то неправильно. Например, черная ножка. Это, скорее всего, несоблюдение температурного режима и перелив. Поэтому, если соблюдать температурный режим и не допускать охлаждения грунта в стадии тоненького стебелечка до 16 и ниже градусов, то никакой черной ножки у вас не будет. И лучше их пересушить. Даже если вы торфяные используете смеси, если вы их пересушили совсем, они будут плохо впитывать воду. Берете ведро, рассаду и каждый вот отдельно вот так вот кунаете, ждете, пока он промокнет. То есть это не смерть, это, ну, конечно, время вы убьете на это немало. Вообще температурный и световой режим это 99% успеха. Точнее 1% успеха. А 99% это посадка в хорошем настроении и уход. Лучше не сажать, лучше посадить через неделю, через 2. Это лучше, чем сажать в плохом настроении. Во всяком случае для меня. Некоторые на Луну воют. Но от Луны я не видел вот у себя лично никакой зависимости. А вот касательно настроения, это строгое соответствие всегда. Что касается вредителей, которые могут напасть на вашу рассаду. Вот на мою рассаду нападают 2 вредителя маленьких. Они периодично мне уменьшают количество рассады. То прореживает ее, то переносит, и в основном неудачно. Ну, ничего страшного. Один раз они очень быстро все это сделали. Это вообще я пошел гулять с собакой, 20 минут это времени заняло у меня. И я прихожу, и около 100 мисочек они просто перетащили. Помидоры выжили, а перцы почти все погибли. В тот год мне пришлось брать у родственников рассаду перца. Какие вредители еще могут быть из естественных? Это мошка бывает, но это от перелива рассады опять же. От нее очень хорошо помогают фумигаторы рядышком на окошке. Воткнул, поставил пару суток, 3. Потому что химию дома я не хочу применять. А фумигаторы все-таки хоть как-то, они на самом деле человека не должны сильно убить. Ясно, что там пользы никакой не будет, но во всяком случае от мошки вы избавитесь точно. Если у вас завелась все-таки мошка, не надо никаких атлетов. Купите какой-нибудь Раптор спрей, ну вот аэрозольный баллончик, грунт пробрызгиваете, это будет менее вредно, чем полив всякими атлетами, потому что почитайте инструкцию, это просто у вас в комнате жить нельзя будет. Какие использую я удобрения и какие посоветую вам использовать удобрения для рассады? Честно говоря, я практически не использую удобрения. На ранней стадии я им даю освоить вот эту вот емкость. Это примерно 3-4 недели, около месяца. И уже потом, когда они освоили полностью вот эту емкость, кстати, торф я использую простой, без всяких наполнений. С наполнениями я брал, с удобрениями, она у меня вытянулась. Там азотной части составляющей было много, и она вытянулась. Простой торф, без всякой химии. То есть просто органический торф и перлит. Все. Если я вижу голодание растения, ну, например, холороз, это если я что-то раньше нормы посадил немножко или не удается высадить вовремя, то, соответственно, можно подкормить любым минеральным веществом по листу. Я предлагаю, сам так делаю и всем советую кормить рассаду по листу. Если у вас емкость 0,8-1 литр. Если вы выращиваете в 100-граммовых стаканчиках, то он у вас за неделю его заполнит и придется его кормить, для того, чтобы он не вытянулся. Монокалий фосфат работает ничем не хуже известных всем и рекомендованными многими, которые останавливают рост рассады. Монокалий фосфат очень хорошо побрызгать рассаду после пикировки. И вообще для укоренения. Она хорошо работает, стимулирует укоренение на любых растениях. Норма внесения это 15-20 грамм, не более, на 10 литров воды, то есть 1,5-2 грамма на литр воды. Многие начинают бегать, когда у рассады синеет ножка, это явный признак фосфородефицита. И многие начинают сразу, как я первый раз, когда растил, там суперфосфат заваривать кипятком, ерундой, заниматься. В основной своей массе недостаток фосфора сказывается только на растениях при низкой температуре грунта. Если температура уходит ниже 16 градусов, все, всасываемость корнями фосфора падает, и вы не получаете в итоге здоровую рассаду. Поэтому стоит поднять температуру, либо подкормить по листу монокалия фосфатом. Железо мы компенсируем поливом водой железа, можно какие-то эти взять, любые хелаты, неважно, а просто можно использовать неочищенную воду. У меня вода со скважины, там много железа. Если я забываю об этом вовремя начать полив с железом, то, соответственно, я получаю
небольшие признаки хлороза. Но это ничем не страшно для рассады. А дефицит фосфора у нас ведет к тому, что у нас плохо развивается корневая система. Поэтому дефицит фосфора не стоит недооценивать. Есть еще сорта, которые склонны сами по себе к тому, что у них ножка фиолетового цвета. Поэтому поспрашивайте знакомых, сажали ли они такой сорт. Возможно, это просто сортовая особенность. С антоциатом некоторые сорта, у них ножка темная всегда. Поэтому это не является никакой ни болезнью, ни недостатком каких-то питательных веществ. Один из немаловажных этапов развития рассады – это закалка ее. Закалка не только связана с температурным режимом роста растений, а самое главное – это солнечный ультрафиолет. Так как стекло у нас убирает практически весь ультрафиолет, попадая на улицу под открытое солнце, они просто листья сгорают от ультрафиолета. Поэтому, начиная по часу, по полчаса, выносим их на улицу, в теневое место. Сгореть они могут за 2 часа полностью. У меня сгорели один раз, я поставил их в тенек, а у меня от стекла как раз вот линза такая получилась, и они просто погорели. Ну ничего страшного, отросли новые, но это потери недели минимум. Закалять растения нужно потихонечку. Многие сталкиваются с тем, что они начинают таскать, как и я, в теплицу, потом им становится лень, и определенную ночь они их обратно не несут. Таким способом можно потерять всю рассаду, потому что будет заморозок, она просто сдохнет. Даже если не сдохнет, то испытает сильный стресс. У меня несколько кустов я проверял, резко падает урожайность. Не стоит этим пренебрегать. Вот вы прошли весь этап выращивания помидор, выбрали правильные семена, сорта, все у вас растет, но не угадали со сроком, не получилось поддержать температуру, рассада у вас вытянулась. В апреле она достигла длины метр. Что делать? Самый оптимальный вариант, который я проверял на себе, это укоренение макушек. Просто берете ножнички и начинаете все стричь. Кстати, таким способом можно увеличить количество рассады в 2-3 раза. Сунули в корневинчик, в грунтик, полили, в тенечек, светить первые 3 дня не надо. И попрыскали монокалиефосфатом. Монокалиефосфат применять только с дистиллированной водой. Если вы возьмете жесткую воду с многочисленным содержанием солей кальция, то работать он не будет. Это вот реально так происходит. Укоренение пасынков также происходит очень хорошо. Урожайность, на мой взгляд, не зависит, пасынок это был, либо макушка, либо остаток стебля. Но все это тормозит рассаду вашу на 2 недели. Во-первых, рассаду низкую садить намного проще, намного быстрее, и вы экономите 2 недели потом. В итоге ствол будет укореняться, 2 недели он будет укореняться примерно, а растение будет стоять на месте. Эти веточки надо обязательно отрезать хотя бы за часа 2 до того, как вы будете их утапливать в грунт. Что касается маркировки сортов, то это в принципе самый долгий момент выращивания рассады мной, например. На это трачу я массу времени, потому что я веду журнальчик, когда посадил я какие сорта, сколько сортов, когда они взошли на всякий случай, сколько я распикировал, сколько выбросил. Ну, это чисто для моей статистики, мне это интересно. Но если вы выращиваете просто для себя, то морочиться с этим нет смысла. Использую я двухсторонний малярный скотч вот на таких этих самых, либо маркировку сквозную, это вот так вот, видите, 18, 49, там, таким способом. Все новые сорта я сразу маркирую в единый список сквозной, вне зависимости помидора, перца, баклажана, все одним списком. Так для меня проще. Итак, вы все-таки смогли вырастить рассаду, она у вас получилась идеальная. Время высадки в грунт. Проверьте температуру грунта. Если она ниже 16 градусов, для томата это неприемлемо. Он будет у вас тормозить. Проверьте ночную температуру. Она не должна опускаться ниже 8 градусов. Если она опускается ниже, укрывайте дополнительно, если это теплица, какими-то туннелями. Либо ставьте обогрев. Сохранить тепло ночью помогут пара бочек по 200 литров, набранные в 2 концах. Ускорить прогревание почвы можно застиланием прозрачной пленкой, обязательно прозрачной, не черной. Вы застилаете за 2-3 недели до высадки, шикарно прогревается земля, пробовал, реально работает. Ну и так мы подошли к выращиванию. Выращивать томаты можно, грубо говоря, 4 способами. Первый, который я не использую, гидропоника. Второй, который я тоже не буду больше использовать в контейнерах, кроме монгольского карлика. Этому методу свойственно то, что их поливать постоянно надо.
Они пересыхают, короче, в итоге страдает урожай, но зато вы в любой момент можете их унести в теплицу, вытащить, занести на террасу, то есть морозоустойчивость. Но уже не мой метод. Открытый грунт или теплица. Вот два варианта, которые, на мой взгляд, самые правильные, самые хорошие. Открытый грунт является одним из самых лучших вариантов, но не для Подмосковья, потому что туманы, которые начинаются, и дожди в июле месяце в основном, могут привести у нас к фитофторе, а это гибель урожая. Поэтому теплица. И единственное, для чего она нужна летом, это спасти от дождя. Все. Я ее не закрываю вот с июня по конец сентября, я ее никогда не закрываю. Это самый простой способ, можно обходиться вообще без всевозможных всяческих обработок. Еще коснусь немножко биостимуляторов всевозможных. Их на рынке сейчас полно. Есть наши отечественные разработки, есть импортные. Поэтому, в рассаде, честно говоря, вот только вредители дети и все. Коты могут вредить еще. Кот, если вы заметили, что на этом окне лежит кот постоянно, надо как-то или с ним договариваться, или не ставить туда рассаду, потому что в итоге он все равно туда ляжет. Друзья, на моем канале снято очень много видео, разбил я его на плейлисты, что касательно сада, обрезки помидоров, томатов, дегустации помидор, сортов, обзоров помидоров, масса коротких роликов про каждый сорт, просто там 30-20 секунд ролик, просто показываю, как вот данный сорт растет у меня. Может быть, кому-то это будет полезно. Переходите в плейлисты, ссылки будут в описании. Все, что касается выращивания рассады, задавайте вопросы в комментариях. Буду рад, если помогу вам вырастить здоровую рассаду. Давайте подведем итоги. Рассада зависит от настроения, от качества посевного материала, это семена, от качества грунта, от температуры, от времени, от освещения, от полива. И в принципе все. Самый главный момент, который влияет на качество рассады, это сроки, конечно. Потому что если вы получаете вытянутую рассаду, сколько мороки вы себе получите, сколько мороки доставите растению. На временное укоренение, вот это вытягивание, потери урожая первой, второй кисти. На самом деле очень масса всяких подводных камней. Поэтому лучше чуть позже, но лучше. А хотите ранний урожай, посадите ультраранние помидоры и выращивайте их контейнерным способом. Вы их можете всегда 3-4 куста вытаскивать в теплицу на день. При возможных вероятных заморозках приносить их на терраску, домой, либо укрывать отдельно спанбондом, либо пленкой. Друзья, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. До свидания. Хорошего вам урожая в будущем году.